Асен Сергеевич, здравствуйте. Добрый день. Индустриальный парк Кангаласы на сегодня это единственный проект республики, защищенный на уровне полпреда президента страны на Дальнем Востоке в качестве площадки для ТОСЭР. И в ближайшее время ожидается постановление правительства России о начале реализации данного проекта. Асен Сергеевич, какие ожидания связывает город Якутск с этим проектом и вы лично? Этот проект, конечно же, крайне важен для города Якутска. Мало того, что, как вы сказали, это сейчас единственный проект в целом всей республики по территориям опережающего развития. Это проект, который должен, на мой взгляд, первое, развить поселок Кангаласы, который у нас с 80-х годов находится в глубочайшей депрессии. Во-вторых, на производственных площадках, которые там сегодня имеются, должен быть создан кластер новых высокотехнологичных по нашим меркам производств, которые позволят произвести в целом в индустрии города Якутска, в экономике города Якутска определенное импортозамещение, в первую очередь в части продукции для строительства, в части продукции для жилищно-коммунального хозяйства. То есть мы сможем производить продукцию, которую на сегодняшний день нам приходится привозить из других регионов страны или даже из-за рубежа. Известно, что в самом микрорайоне Кангаласы на днях население собирало подписи в поддержку строительства, создания этого индустриального парка. Однако были и есть среди местных жителей те, кто считает, что статус ТОСЭР, который может быть присвоен к данному проекту, весьма неоднозначен. В частности, речь идет о трудоустройстве местных жителей в структуру работы данного парка. Речь, если не ошибаюсь, идет о создании более 500 рабочих мест. Жители думают, что эти места дадут, созданные рабочие места, больше приезжим специалистам. Насколько эти опасения и волнения оправданы, как вы думаете? На самом деле в Кангаласах абсолютное большинство населения поддерживает данный проект. Почему? Потому что сегодня в Кангаласах живет 1700 человек в общей сложности. Занятых порядка 700 человек. Тех, кто работает, 700-800 человек. Из них практически половина, более 350 человек, каждый день приезжает сюда в город Якутск работать. Вот. Достаточно большая безработица там тоже есть. Так. При этом появлению любого объекта, на котором могут быть востребованы трудовые ресурсы самого Кангаласа, конечно же, населением приветствуется. Есть, конечно, недопонимание со стороны определенных людей. Оно объективно. Почему? Потому что ТОСЭР – это абсолютно новая форма для нашей страны. Вот вы, Влад, и да, кого угодно возьмите, да и я, например, да, мы не до конца понимаем, как это будет потом развиваться, но я прекрасно знаю, что это будет только приводить к хорошим, позитивным результатам. Почему? Потому что весь мир, наши соседи, на которых мы сейчас равняемся, да, тот же Китай, они шли по абсолютно такому же пути. Когда создавались так называемые свободные экономические зоны, давались определенные льготы на эту территорию, туда привлекались инвестиции. То же самое и у нас. Мы привлекаем туда инвестиции, там создаются производства, и там будут, вот как вы сказали, порядка 500 рабочих мест. Я думаю, что это только первый и второй этап, а у нас еще предполагается и третий этап развития ТОСЭР. Вот. Я думаю, что в будущем там будут работать 1000 людей. Ну, вот как раз заговорили о возможном, о потенциальном расширении этого индустриального парка, и здесь как раз некоторые тоже вопросы у населения возникают в части земельных участков. Некоторые думают, что, возможно, при воздействии федерального статуса земельные участки могут попросту отбирать. Насколько это тоже имеет место для дискуссий? Вы знаете, в постановлении правительства Российской Федерации, которое сегодня находится на согласовании федеральных министерств, территория ТОСЭР, она очень четко определена. Это 60 с небольшим гектаров. Для того, чтобы прибавить туда хотя бы 1 квадратный метр, необходимо надо будет по новой запускать правительственное постановление. Это не так просто. Вот, это, я бы сказал, практически невозможно. Так, соответственно, вот в этих границах ТОР будет в ближайшие десятилетия работать. Вот речь как раз зашла о технопарке Якутия. Именно резиденты этого учреждения должны занять там рабочие места и заниматься развитием этого индустриального парка. Что на сегодня известно, какие представители технопарка Якутия, по каким направлениям главным будут там работать, действовать? Основные производства, которые вот уже в ближайшее время начнутся, работа по их строительству производственных корпусов, это, например, производство георешетки, которые активно уже используются у нас дорожниками. Это производство красок
Беге, который уже сегодня занимает порядка 20% рынка в городе Якутске. Так, очень высококачественные краски, и самое главное, они отвечают нашим требованиям, в том числе и в части теплоизоляции и так далее. Будут производиться трубы металлопластика, пластиковые, которые уже сегодня активно используют наши газовые предприятия и службы коммунального хозяйства. То есть вот по таким направлениям, если так посмотреть, то достаточно много. Бизнес – это, безусловно, в первую очередь прибыль. И здесь, если говорить о перспективах, то помимо того, что индустриальный парк даст мощный толчок для развития всего микрорайона Кангаласы, для инфраструктуры, о каких, возможно, в будущем поступлениях в бюджет города идет речь, о каких доходах сейчас можно рассуждать? Даже с учетом вот тех налоговых послаблений, которые сегодня имеются, мы на период налогового планирования в ближайшие годы, мы считаем, что в налоговую систему общую, федеральная там часть налогов остается, республиканская, наша муниципальная, поступит порядка 2 миллиардов рублей. Вот. Казалось бы, в долгосрочной основе это не очень большая сумма, но мы понимаем, что это будет только возрастать в будущем. Так, это самые такие минимальные наши расчеты. Ну а во-вторых, мы понимаем, что те же 500 человек, если будут обеспечены работой, если рынок города Якутска получит высококачественные те же строительные материалы, отделочные материалы, продукцию ЖКХ по ценам ниже существующих, то, конечно, в конечном итоге это приведет к снижению расходов и бюджета, и наших хозяйствующих субъектов, а в конечном итоге это все скажется на качестве жизни наших горожан. Александр Сергеевич, благодарю вас за ответы на вопросы нашей программы. Всего доброго, удачи вам в работе. Спасибо.